Неапольский. Одно из самых красивейших мест города Сим. Меня зовут Алексей Белецкий. 18 февраля этого года мы с друзьями и знакомыми поехали в Киев на антимайдан. Из Симферополя выехало 6 автобусов, вернулось 3. Ехали мы в Киев более 20 часов, не могли никак прорваться через эти двух посты и автомайдановцев. Один автобус, закиданный камнями. Попытался вернуться в Симферополь. Насколько знаю, под Борисполем. Ребята сбили. Дальнейшая судьба мне неизвестна. Оставшиеся автобусы прорвались в Киев Кружными путями приехали часов 8 в 9 вечера на ночь остались в автобусах вокруг стрельба взрывы боевые действия идут с утра вызвали с автобусов на завтрак народ только начал строиться возле полевых кухонь а майдан идет каждый похватал кто что может кто каску кто дубинку кто и каски и дубинки выстроились за безоружной милицией в это время сбоку выбегает обгоревший беркутовец. Кричит, ребята, бегите, они с калашами. На этом наше стояние в Киеве закончилось. Дальше мы пытались выехать из Киева. Где-то наши автобусы, где-то не наши автобусы. Колонна формировалась уже по ходу. То есть наших автобусов обратно ехало изначально. Три, плюс один Севастопольский, один Джанкойский, насколько я знаю. Вот. Один автобус был закидан камнями. Остался где-то там. Один автобус загорел. Один автобус застрял в лесу. Три автобуса доехало. На первом блокпосту. На первом блокпосту ребята начали выходить с автобусов, чтобы посмотреть, что это происходит. Старшие пошли договариваться о том, чтобы автобусы с нами попытались проехать уже как-то вернуться домой в это время нас обстреляли сзади с моста из огнестрельные ранения уже появились первые в это же время автомайдановцы сбили парня плюс переехали его насколько знаю четырьмя колесами то есть череп раскрошен открытая черепно-мозговая травма и так далее пацана погрузили на куртку положили в багажное отделение что с ним дальше тоже не знаю проехать через этот блокпост у нас не получилось и мы начали кружлять вокруг Киева объехали наверное все окрестности на очередном блокпосту попали под раздачу старшие кричат не выходите с автобусов вот пока мы не выходили как то не организовывались окружили автобусы начали бить стекла избивали дубинками и водителей и всех подряд в автобус залетел сумасшедший дед с вилами гонял народ вытаскивая с автобусов по спине каждый получал дубинкой кому-то по ногам заряжали дубинкой, так что народ со ступенек просто выпадал наружу, всех покидали в кучу, поливали бензином, избивали сверху дубинками, опять же, кого дубинками, кого, кого монтировками, кого арматурой. Парень, сидевший рядом со мной, получил перелом челюсти, дырку в щеке от монтировки, перелом руки. У сидевшего рядом со мной пацана перелом носа. Передо мной сидел парень, выбитая рука. У кого-то поломанные ребра. То есть 16 черепно-мозговых травм на наши три автобуса, которые вернулись. Ребят заставляли босиком по стеклам ходить. Мы потом эти стекла руками собирали. Но это унижение, это фашизм. Что-то говорить, заставляли? Заставляли кричать слава Украине, героям слава! ходили на карачках в колонне, гимны петь не заставляли. Залезти в автобус, вылезти с автобуса. У кого-то отбирали мобильные телефоны, у кого-то отбирали деньги. Лично у меня телефон куда-то ушел в неизвестном направлении. били тебя? Били? Ну, мне больше досталось, когда стекла собирали, мне на руку наступил товарищ, еще стекла вдавил. Товарищ это кто? Ну товарищ Бандеровец. Угу. Дай... Говорит тогда, что это Бандеровец. Он не товарищ, я думаю, нам. Дай... Иронически. Дай я иронически. Да, я понял. нам, после этого нам сказали, что впереди нас ждут еще порядка 5-6 блокпостов. Наши старшие сказали, что давайте попробуем поискать кружные пути. И мы нач... начали кружлять деревнями непонятно куда в результате уже в ночь на дворе застряли непонятно где один автобус застрял в лесу сзади начали подъезжать какие-то машины наш старший Андрей от партии регионов бодро закричал каждый сам за себя и в неизвестном направлении рванул в лес половина автобуса избитых половина которые не могут самостоятельно никуда бежать в общем, народ начал с автобуса выползать, но особо далеко никто не разбежался. У нас остановилась машина, вышло два автомайдановца, сказала, вы уже из... сказали, вы уже избиты, и мы вас как бы пропустим через эти блокпосты, поможем доехать обратно до, до границ кордонов. А эти помогли, мы выехали. Восемь человек, которые убежали во главе с нашим Андреем, не знаю насколько слышал их одни поймали в лесу и сбили потом другие их нашли довезли даже до вокзала на жд вокзале их поймали какие-то малолетки вот эти неофашисты опять избили доехали не доехали до симферополя не знаю то есть на втором избиении вот. все что о них известно мне закончилось Наш автобус был самый целый из тех, что из тех трех, трех, которые доехали. У нас все стекла были на месте. Остальные автобусы ехали без стекол. Это более 20 часов вот ехать без стекол на пронизывающем вот этом ветру. Это тоже очень неприятно. Ребята так и ехали босиком, которых заставляли там по стеклам ходить. Тут приехали, выгрузились уже сразу в больнице Симашка. Людей начали кому-то оказывать срочную медицинскую помощь, кому-то там осмотры просто и так далее, и так далее. Насколько знаю, в вот ш... э... трех автобусах 16 черепно-мозговых травм. Со всей нашей поездки, с шести автобусов, которые выехали из Симферополя, тоже были данные, что 27 пропавших без вести. Ну, тут говорится пропавшие без вести, а нам кричали, что мы вас позакапываем, как позакапывали там кого-то еще на мусорниках и так далее, и так далее. То есть сколько там людей из этих 27 человек вернется или вернулось, я понятия не знаю, не имею. То есть, так. Скажи, пожалуйста, в Симферополе ты в больнице лежал, лечился? Нет, у меня только рука была содранная стеклами, обработали перекисью, перебинтовали. Я понял. Да, я видел у нас на улицах вооруженных людей, но у нас не стреляют. В Киеве мирные демонстранты избивают людей, которые не знают гимна Украины. Просто вылавливают на улицах, избивают, заставляют петь гимны, не знающие гимны. Отбирают телефоны и деньги и так далее, и так далее. Вот буквально в интернете на днях этот ролик показывали. Пусть лучше у нас будет. Вооруженные люди из Российской Федерации у нас будет спокойно, чем будет твориться то, что творится на Украине. Никто не хочет увидеть тут поезда дружбы, после которых Юго-Восток Украины зальется кровью, как говорил Ярош. аж. Ну, Дальнейшего будущего значит? с Украиной не вижу вообще никакого при такой власти. Как считаешь? Вот референдум будет через сколько, три дня, да, через два дня. Пойдешь голосовать? Конечно, на референдум пойду голосовать, без вариантов, потому что ну, я благодарен России, по крайней мере, за то, что у нас спокойно, за то, что мы можем спокойно передвигаться по улицам, за то, что мы не боимся и можем говорить на том языке, на котором мы привыкли говорить. Я уже говорил, что я не вижу дальнейшего будущего Крыма с Украиной. То есть по мне, намного лучше будет с, э, с Россией, по крайней мере, будет порядок спокойствие и так, далее, и так далее. Мы с ребятами сейчас объединяемся. Ищем тех, кто пострадал в последнюю нашу поездку, и не только в последнюю, для того, чтобы написать заявление в прокуратуру, чтобы эти отморозки ответили по закону. Хотя на территории нынешней Украины я сомневаюсь, чтобы это произошло. Поэтому говорю еще раз, я буду за соединение Крыма с Россией. А в прокуратуру уже потом, если это случится, в российскую, да, будешь писать? Да, заявление я буду писать уже в российскую прокуратуру, потому что верю, что Крым объединится с Россией.